Здравствуйте, дорогие друзья! И снова с вами мы, ТВ Драйв. И сегодня 18 мая, грандиозное событие. Впервые в городе Краснодаре в Белке Стрелке выступает Иван Дорн. Звезда! Вообще супер! Вообще все рады, все бегут из Краснодара, господи! Удалось пригласить в Белку Стрелку Ивана Дорна. Вот так. Вася фокусник. Я фокусник, Вася Васян Шумян. За сколько купили, не буду говорить. Правильно? Правильно. 10 мешков арахиса, а так... Старайтесь ли вы в следующий раз его еще раз пригласить? Посмотрим как он отпоет, как он заведет публику. И пока Иван Дорн не приехал, дорогие друзья, я за него. Не, не надо стесняться. Если Дорн не приедет, вы сегодня будете выступать, девушка. И сейчас мы едем встречать эту украинскую звезду в аэропорт. Был обычный день, точно не весна. Я помню, как теперь, что ты... Самолет с Иваном приземлился, и мы с нетерпением ждем его выхода из аэропорта. Иван, а там первый нарцисс был. Вон, вон, смотрите, идет. Краснодар сегодня вас ждет, ваше выступление. Очень много поклонников собралось. Ждет именно тебя. Супер. Это вопрос был. Завтра Уфа. А потом мы целую неделю не выступаем нигде, готовимся к презентации альбома в Киеве, в Москве. Надеюсь, что будет круто. Очень рада приветствовать Ивана Дорна. Простые ребята, классные звезды. Uh, все просто на самом деле замечательно, дорогие друзья. Наверное, с Краснодара начнется первый такой маленький фильм про наши гастрольные поездки. <music> Да, вместе с Иваном Дорном прибыла к Белке Стрелке. Он такой классный, такой милый, такой хороший. У него такой красивый диджей. Ты рад привозу Ивана Дорна? Я, да, безумно рад. Его ждали, можно сказать, весь Краснодар. Мы его сами три месяца ждали. Я его запомнил, наверное, на всю жизнь. Так что будет очень интересно, будет хороший шоу. Ты как бы встречал вместе со мной Ивана Дорна, что ты можешь сказать? Иван Дорн самый настоящий, натуральный, как бы общается хорошо, весело. Слушайте, Ваню, и будет все круто. Сейчас происходит саундчек, все репетируют, будет здорово, весело. Сколько ты уже на сцене и вообще занимаешься творчеством? Ну, вообще, я с 6 лет. Но, наверное, в 6 лет это было больше как хобби. Именно профессионально, наверное, лет с 18. Вся твоя команда это все твои друзья также. Да, да. Ну, конечно. Это, как помещение. Очень, мне нравится. Очень со стилем, все со вкусом сделано. Смотря на все слухи и сплетни, Вайндор оказался нормальным пацаном, вот именно нормальным. Так что все, ты, что Ваня, Дорн зазвездился и прочее взлетел. Не верьте, врут, завидуют. Ваня Дорн молодец, сегодня самое глобальное событие. Но ну, минимум весны, если мы ничего более глобального в этом году не придумаем. Смотрите, Ванька зажигает во забирает твой хлеб, и, возможно, он останется здесь э, надолго. В целом, молодец зажигает. Если его поставить диджей с диджей-сетом здесь отыграть, я думаю, он зажжет. Молодец. Я ребят, не понял вообще, что это он играет. Думаю, пацан какой-то влез. Деньги не давали ему вроде. Это Иван. Тихо, тихо. Это Иван. Кричу, помогите, как в и не Но ты не поможешь мне отсюда выйти Дружба, кому это нужно? прошу, отпусти с тобой, мне стало скучно Просто все слишком серьезно Ты маме решать, но не сможешь меня удержать Но не сможешь меня Хочешь, а я задачен, я слушаю, молча. И если так будет, Ты просто бегите, теперь один, кричу, помогите, как в утреннем лифте но ты не поможешь мне отсюда выйти, дружба, Кому помогите, как в утреннем лифте Но ты не поможешь мне отсюда выйти Дружба, кому это нужно? Прошу, отпусти с тобой, мне стало скучно Просто все слишком серьезно Решать, но не сможешь меня удержать. Я слышал, что у вас скоро свадьба. Поподробнее об этом, пожалуйста. Свадьба в сентябре, все подробности летом. Спасибо. Вот мы женимся. Да, мы любим друг друга. Да. Детей, планируете в ближайший? Год? Пятерых. Нет! Огонь, огонь, огонь. А, давайте расскажем что-нибудь о творчестве Ивана Дорна. А я пришла просто побухать тупо. А я мечтаю познакомиться и выйти замуж. А я с его диджеем, говорят, симпатичный мальчик. Ну, мечты, знаете, исполнимы, но я думаю, не в этой ситуации. А я все равно надеюсь. Я в восторге от его творчества. Тип нормально исполняет, люкс, респект и уважуха ему. Сегодня долгожданный концерт Ивана Дорна. Мы его все ждем, надеюсь что он будет выступать вживую. У меня день рождения сегодня, Ваня приехал для меня сегодня, да. Я просто пью. Огонь, спасибо. Огонь. Очень прикольный певец, на самом деле, и очень радуюсь что из Украины к нам приезжают люди, талантливые, интересные. Народа очень много, все супер пройдет. Он поехал в гостиницу отдыхать, что там еще искать. сказать. Люди приятные, общительные, думаю, все будет очень круто. У вас замечательные губы, чисто уже я в ванне забыл сразу. Да. Спасибо, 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 спасибо большое. Все, мы ждем вас Донсполе. Сегодня здесь, звезда. завтра в Тусейшине день рождения. Звезда, звезда, Как ты относишься к творчеству Ивана Торна? Хит номер один, везде, в ротациях, очень интересно будет, я думаю. Клип видела, да. Дали бы его о, ну я бы подумала. Это, мне кажется, он бы подумал. Вышли бы замуж за Ивана Дорна, если бы он сделал предложение. А вот и девушка, которая нам обещала, что если мы привезем Ивана Дорна, то она сегодня разденется и будет на танцполе зажигать. У меня с кем-то путаете? Мы можем вам показать видео, видео компромат. И вы обещали, что вы разденете, разденете и будете зажигать. Будем так Хорошо, давай. все, договорились. Хорошо, я сниму какую-нибудь часть своего гардероба и буду плясать. Может, платье, может быть э, там... Нет, такая игра неинтересная. Не, неинтересная такая игра. Просто трусики и все. Ну, может, трусики. Отлично, все, готово. Взорвался, как звезда, у него много треков ярких. Ненавижу, стыцеман, северное сияние, синими, желтыми, красными. Северное сияние, тем более, ненавижу. Не надо стесняться. А может, что-то исполнится? Нет. Не надо стесняться. Я все умею, кроме того, чтобы петь. Не надо стесняться. Не, я очень стесняюсь. Не надо стесняться. Я еще не столько выпила. Не надо стесняться. Яйца на утро не пила, я не могу. Раз, два, три. Не, не надо, надо стесняться. стесняться. К сожалению, не обладаю талантом певческим. Стесняюсь. Не надо стесняться. Все. Синими, желтыми, красными. Синими, желтыми, красными. Синими, желтыми, красными. под этого еще. Синими, желтыми, красными твою красками. Вот так она любит Дорна, не знает слов вообще ни хрена. Дружба, кому это нужно? Самая любимая музыка здесь играет. Самая любимая музыка здесь играет. Самая любимая музыка здесь играет. Для десятка иста, мысль песни проста. Ненавижу, ненавижу я тебя, потому что знают все мои друзья, что я признаюсь ей. Ну а ты не скажешь, да мне будет стыдно, будет стыдно. У -у -у -у! Потому что знают все мои друзья, что я признаюсь. Ну а ты не скажешь, да мне будет стыдно. Супер, стыдно. да ты прям звезда. Нам будет очень хорошо, да, детка. Все ожидания выступления Ивана Дорна. Это что там? Это Иван. Шшш. Тихо, тихо. Это Иван. желтым и красным любовь мою красками Как история из прекрасного Ты читай меня Буду твоим я мастером И ты, Маргарита, стань с нами, Как солнце в небе, яркий блек Ты такая одна Спасибо тебе В темной комнате или ярком свете ночных фонарей Время придет, поверь Да, время вода, так было всегда Мысли бегут по проводам в моей голове Тень оставив незаметно Да, время вода, утечет навсегда И только музыка жива моя.

Очень понравилось, Ванюша молодец. Отработал. отработал детка. Так, дорогие друзья, Ивандор просто порвал танцпол. Все получили очень массу удовольствия и позитива. Это первый раз, когда вижу, что Краснодар так качал. Ивандор лучший! Все, спасибо.